сучья судьба. Она кусалась, лаяла и злилась, щенков швыряла в угол из угла и на себя потом ужасно долго злилась, корила глупую саму себя. Она по жизни и кобель, и сучка. Все на себе тащила, не щадясь. Но ведь щенки ни в чем не виноваты. У мамки просто сучья судьба. А мать старалась вырастить щенков в тепле, достатке, в ласке и любви. И с позаранья, выйдя за порог, сбиваясь с ног, несет щенкам еды. Ей снег не снег, и зной ей нипочем. Щенкам напиться бы и вовремя поесть. Ей доля выпала расти щенков самой. А мир жесток, как трудно жить одной. Прошла зима, весна, настало лето. Щенята выросли, им сиська не нужна. И разбрелись они по белу свету. И каждого их ждет своя судьба. А мамке боязно и страшно одиноко. День ото дня судьба ей не мила. Была она в заботах и при детях. Теперь вся жизнь другим путем пошла. Скулила сучка ночью на луну. Ей было холодно одной в холодном мире. И лишь луна была ее подругой, и слышала она ее мольбу. Проходит жизнь куда-то стороной, собачий взгляд добрейший, но с грустинкой окидывал прохожих не спеша, мечтая о другой собачьей жизни. И думала собака, чуть вздыхая: наверное, счастливее я была, и жизнь такой трудной не казалась, имея рядом своего я кобеля.